Авроральное километровое излучение – это наиболее интенсивная форма радиоизлучения, генерируемого в магнитосфере Земли на высоте от 3000 до 20 тысяч километров. Усиливается излучение во время геомагнитных бурь, которые вызывают потоки солнечного ветра. Наше Солнце регулярно испускает высокоэнергетические частицы, разбрасывая их в разные стороны. Во время солнечных бурь их концентрация и мощность возрастают, и если удар направлен в сторону Земли, то мы наблюдаем возмущение магнитосферы нашей планеты. Предлагаем вам послушать, как магнитное поле Земли защищает нас от опасного излучения со стороны Солнца.